Үйнің сайдың час айы, үрдәң сырдаң күн ақсын, көз түбәті да көнін көрін, білі бәті да биген білен, ани сырдығар тардыған, кыталық кылы өрігөтің. Таптаң, бұбар олығы, сыналаң, аспыт күні. Ортодойдың кейде, ани сиерін ән тұтус, үчуәйге кереғе, үтуяға әрі жолус. Кихе буолан олару, ани сиерін тұтуғу, тухалағы оңыру, үтуе суолғы жолуғу, соргула олық бұд, сокуна доғыттар. Сыға қар үліктүү түхе тұрар, үчуәйкен намылхай, bir köyüngü rast ütüyeken künge beyge ecittiler büt. Uratı doydu, uratı boluvar. Boris Alexandrovich Mikhailevka. Orovna tödön 3 yıl ınara tüger. Ukraynattan törüttәк, nutça ola. Leningradka birine heccan beytin jılgatın bastakı taptalın badıhan. Gülü hirgerüpten bite Онна олуктан яғаттан күн бүгінгі дері Михайлевтардан өз оғыла ғыл ағата, ғыл әті болан нергетчі барчы ұларылар. Борис Александрович, добрый день. Вы приехали в 1967 году с такой шевелюрой, волнистой, вот такой кудрявыми волосами. С первых же лет, первых же дней вы стали самым активным активистом нашей художественной самодеятельности. Когда я учился в Ленинграде, сразу же, еще в августе, познакомился в общежитии с якутскими студентами, и мне бросилась в глаза Балурова Татьяна. Скромная, такая незаметная девушка. Я пригласил ее танцевать. После практики уборки картофеля вернулись, и опять танцы в общежитии, и опять я встретил ее. И, надо сказать, влюбился. 7 лет знакомства, переписки. И поэтому я по зову сердца приехал в Вилюйск. Именно, чтобы создать семью. Потому что после 3 лет службы в армии, я посчитал, что 23 года уже пора создавать семью. Перевелся заочно в Иркутский ИНЯС и приехал сюда. И вскоре, с 1 марта 1967 года, начал работать в Вилюйском райкоме комсомола заведующим школьным отделом. И первый якутский праздник, это был студенческий эсэх на местности между озерами Оруктах и Тора, где сейчас, по-видимому, залито водой. Зеленая Украина, стихийная Украина. И огромный город Ленинград, и прямо наша Вилюйск. Тогда же не было, почти не было, да, отопления не было, ничего не было. Не показалось там страшным Абсолютно нет, потому что я вырос в деревне, там у нас тоже никаких особых удобств не было, кроме радио и электричества. О том, что есть такой Вилюйск, я знал еще со школьных лет. У нас была такая игра, мы по картам находили города. Там был Вилюйск. Потом уже где-то 6 или 7 класса по русской литературе мы узнали, что Чернышевский отбывал ссылку в городе Вилюйске, и там в учебнике даже была фотография этого тюремного замка на берегу реки. Поэтому, вообще-то представление у меня, конечно, было другое. Я думал, что Вилюйская ГЭС находится в Вилюйске. И вообще представлялся город каменный город. Да. Я иду мимо каменных стен, но приехал, это, конечно, красивая старинная деревня. Но она мне понравилась. И тем более понравилась природа вокруг города Вилюйска, которая меня заворожила и держит меня очень крепко. До сих пор, наверное, на всю жизнь. Мы просто восторгаемся вашей семьей. И, конечно, во главе стоите вы, Борис Александрович. И откуда вы все равно же, жизнь прожить недаром, говорят, не поле перейти, да?
Откуда черпается столько энергии, главное, позитивной энергии на все вот это? Ну, знаете, у меня с детства коммунистическое воспитание. Отец и мать были коммунисты. Их дети тоже все стали коммунистами. Правда, вот я один теперь остался такой, да? Вот. И у нас в коммунистическом воспитании было такое понятие, как интернационализм, дружба народов. Я это встретил в Вилюйске. Ко мне отнеслись очень доброжелательно и в городе, и в селах. Вот. И это вот давало мне энергию, и никакого разочарования у меня поэтому не наступило. Вот. И вот здесь, например, за свою работу в комсомоле в 70-м году я получил свою медаль за доблестный труд в знаменование столетия со дня рождения Ленина, и потом бесчисленное множество грамот и других наград. Золотая медаль есть за школу. Но вот мне особенно дорога вот эта почетная грамота, вот, которая присуждена мне как артисту Народного театра. Хотя я мало участвовал, но выполнял в основном роли русских людей, да? Полицейных там и так далее. Один раз даже был священником агабытом в комедийной роли. Вот это мне очень дорого. Еще очень интересный сертификат Деда Мороза я получил вот от главы города Винокура Сергея Николаевича. Да. Еще в 2009 году каким-то образом меня объявили человеком года. А в этом 2010 году дали звание почетного гражданина города Вилюйска. Это высшая награда, я очень, конечно, доволен, очень рад этому. Я не жалел сил никогда. И до сих пор этим так и делаю. На почте говорили, что вот единственный экземпляр Михаила Бориса Александровича, значит, выписываете из Германии на литературу, что вы владеете, значит, в совершенстве немецким языком, знаете английский язык, в итоге получается украинский, русский, немецкий, английский, якутский. Это 5 языков. И правда ли, что вы до сих пор выписываете вот немецкую литературу, что у вас там, да, есть друзья. Вот мы знаем то, что вас трижды приглашали в нашу Германию. В настоящее время уже не работаю в сфере образования. Вот и с этого года я прекратил подписку на немецкую газету «Рundschau» из Ульяновска. Вот. После ликвидации ГДР я перестал, конечно, выписывать из Германии газеты, журналы. Раньше я выписывал много. Это было очень дешево, доступно. Это правда, действительно так. Но в Германии у меня друзей много, в основном это учителя. Вот поэтому я ездил в гости. Например, с 9 класса я переписывался с мальчиком, который на год меня моложе. Мы оба учителя одного профиля, иностранных языков. Вот. И впервые я к нему ездил по приглашению с 1973 года уже из Вилюйска, который я был учителем немецкого языка в школе номер 1 у нас. Да. И такое счастье, что я случайно попал на 10-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов. И тут же рядом вот это свидетельство о крещении, которое получил от немецкого Нептуна. Я впервые в жизни вот праздник Нептуна вот, увидел, как бы участвовал в нем. Вот поэтому я потом уже в саха-немецком летнем лагере Юнеис в Амге тоже несколько раз исполнял роль Нептуна. Кроме того, я 2 раза был на курсах немецкого языка в Берлине. И вот в год 60-летия Победы, 8 декабря 2005 года, в Карлсхорсте, это окраина Берлина, в зале, где была подписана капитуляция фашистской Германии, вот я спел вот эту песню на якутском языке «Солдат-соната» о Якутии, который дошел до реки Одер и мечтает вернуться на свою родину.
Очень душевная песня, я ее часто пою для ветеранов. Вот перевел я ее и на русский язык тоже, ага. Жаль, что, ну, что мы вас снимаем не летом. Весь двор, вся усадьба у вас усеяна цветами, ой. Одна зелень. Кто в основном этим говорят, что опять вы? Да, конечно, я занимаюсь. Татьяна лично занимается овощами, в основном огурцами, помидорами. Вот я другими овощами, там от салата до капусты и цветы. Цветы, потому Огромное что количество в детстве наша мама у нас разводила тоже цветы. Я семена в основном выписываю по почте, вот, разнообразные. Кроме того, у меня из Германии одна женщина хорошие семена редкие прислала. Вот, и у меня цветов действительно очень много. Особенность этого лета, почему-то астры почти не распустились. Ну вот не хватило им тепла почему-то вот так. Ну, нынче очень жарко было, жарко. Ну, да. понимаете, вот так. С одной стороны было жарко, а с другой стороны вот были холодные дни. Вот. Например, в лесу мне было как никогда не так жарко, как в предыдущие годы. Я это очень остро чувствовал. Да. Беспредельно 90-е годы. Для меня, ну, лично для меня это было как бы как лихолетие было. Я никак не была не готова вот к этому страшному вот Советскому СССР, и вот раз вот нету. Распад Советского Союза ударил и по нас, потому что Украина стала другим государством, Ой, да. иногда была враждебной, сейчас вроде налаживается. Вот я мог бы... Я туда ездил несколько раз, и я ни разу не встретил, чтобы простой народ что-то плохое говорил о России. Это все верхушка творит. Они дерутся между собой, никак не могут поделить эти деньги, богатство. А мы, простые люди, от этого страдаем. Человек слаб, как говорится, не все в нем от Бога, много от дьявола. И почему-то плохие стороны, они крепче держатся, чем вот хорошие. Хорошие очень легко могут исчезать, а плохие очень легко, значит, воспринимаются и закрепляются. И вот эта вся вакханалия, которая у нас льется с экранов телевизора, литературы, печати, это развращает народ, конечно. Кого тут винить, я не знаю, конечно, в первую очередь надо самих себя винить. Вот я поэтому все время думаю о том, как когда-то Салтыков-Щедрин сказал: в России две беды – дороги и дураки. Вот так оно остается. Я всегда думаю, какие у нас законы принимаются. Глупые законы. Простой человек понимает, что это не так, они не понимают. Потом их меняют очень часто. Бесконечные реформы ни одна не доводится до конца. Вот сейчас армию хотят, вот набирали, ну, на профессиональную основу. Говорят, в декабре всех уволят. Это куда годится? Вот так. Милицию делают полицией, а во время войны нас кто мучил? Полиция мучила. Вот даже не могут это пощадить чувство старшего поколения, которое ненавидело полицию, память народа. Да. Я это все очень даже осуждаю. Но я бессилен, потому что наш голос не слушают. Колесо истории катится, крутится, мы с ними же вместе и идем. Тем не менее, у вас очень стабильная, очень развитая семья. Пожалуйста, про детей. Тоня старшая, кандидат психологических наук, преподаватель психологии Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Старший сын Дима с детства мечтал стать военным, сейчас он в настоящее время подполковник. Был танкист, сейчас это спецназ Министерства юстиции Республики Саха-Якутии. Служит в городе Якутске. Вот его старший сын – студент второго курса инженерно-технического института в Якутске. Вот, но пока что жена и младший сын, ученик, находятся на Украине. И младший сын, Северин, вот после окончания инженерно-технического факультета, вот ЯГУ, получил направление в Нерюнгри и уже много лет возглавляет газовую службу города Нерюнгри. Газ у них
привозят из Ангарска, это конденсированный, сжиженный, у них пока нет газопровода. У всех у них своя тропинка, дорога, они уже состоялись. Но мы одно помним, каждую субботу, все эти годы, пока они не закончили школу, вы с веником ходили детворой в баню. Мороз 40 лет, 45, 50. Также пешком ходили, таз, веник. Откуда столько вот у одного человека так скрупулезно с детьми возиться? Это безграничная любовь, но не надоедает. Такая огромная любовь к людям, к окружающим, к нашей среде. Я прекрасно знаю, что вы все наши обычаи придерживаетесь, уважаете. Все это же, но вы настолько хитро скромны, мы даже не знали, что вы в совершенстве владеете немецким языком. Я еще хочу сказать, что я по второму образованию преподаватель истории, и я знаю, что в истории не бывает такого чисто линейного прямого развития. Бывают взлеты, падения, поэтому всегда после какого-то ухудшения наступит улучшение. Я в это свято верю, убежден и знаю по науке истории, что это так бывает. Это мне всегда давало силу, энергию. И сейчас тоже. Ни разу больничным не пользовались. Это вообще где-то с области фантастики. Как так? Ну, ни разу не на больничном сидел, ни разу бюллетень не брал, ну, ни разу не болел. Если не болел, значит, в чем секрет, в чем причина? Когда я был студентом, я чуть не умер. Это, значит, примерно было в 1962 году от гриппа, который тогда зверствовал. После этого вот грипп меня так сильно не берет, вот ни разу. Знаете, у меня это и сердце слабое, вот, но, тем не менее, я служил в очень серьезных пограничных войсках. Там у меня укрепилось здоровье тоже, да? Это мне помогло, потому что все на ногах, все бегом, и на лыжах, вот, и все. Как фанатично, вот в течение 43 лет вы любите сцену, любите петь. И когда я приехал в Вилюйск, ну, я человек-то активный, и сам напрашиваюсь иногда. И вот 22 апреля 1967 года я впервые выступил на сцене нашего Дома культуры Вилюйского вот, с украинской песней «Черные брови, карие очи». Ну и вот первым моим аккомпаниатором потом стал Василий Володя. Ой, да. Вот. Это, значит, мы участвовали в фестивале «Смотрим» в Нюрбе, где наш район очень здорово выступил, там много наших авторских песен прозвучало. Вот Мегежекский там играл, наш композитор. Ну вот я тоже там пел песню «Сахам Серебарахсан», вот, и «Черемшину» на украинском языке. Вот «Сахам Серебарахсан» – это моя первая якутская как бы коренная песня, с которой я везде выступаю. Я ее перевел тоже и на русский, и на немецкий язык. Да. Всю сознательную жизнь в основном я провел в Вилюйске. Вот здесь 43 года проработал. Это все можно считать мой педагогический стаж. Я нашел себя здесь, реализовал. Меня здесь ценят многие люди, уважают. Вот поэтому я благодарен городу Вилюйску. Это действительно моя вторая, теперь уже настоящая родина. Вот. Три червонца – это была самая лучшая валюта России, Советского Союза за всю историю. А это страшная инфляция в Германии. 1000 марок напечатано красной краской. 1 миллиард марок. Вау! Такой инфляции у нас не было, а у них была. Это после Первой мировой войны. Вот это я с детства храню
оккупационные 50 фенингов фашистской Германии на территории Украины. Вот. Мои первые коллекции. Вторая моя коллекция – это значки. Очень много значков. Это вот в основном гербы городов тут. Это вот значки о Якутии. Тут много у меня. Так, это различных общественных организаций. Это школьные значки с 1 по 11 класс. Это военные значки. Я двумя руками все кое-что читаю, но все не могу. Наверху у меня немецкая литература, 3 полки. Вот. Потом 3 полки это все литература о Якутии. Тут вот это историческое, художественное. Там разное. У меня и Библия есть, и Коран есть, и она Саха Евангелие, это ваш Олорго. Рядом стояло много. Вместо сада украинского развел тоже садик. Вот у меня тут 3 черемухи, вот 3 боярышника растут, 3 рябины. И я осенью собираю урожай и делаю варенье из каждого вида. Вот. Но варенье я делаю очень простое, через мясорубку с сахаром, и у меня сохраняются все натуральные витамины, вкус и запах. Это мое лекарство, мой врач. Я жду не дождусь лета красного, чтобы оседлать своего коня и отправиться в окружающие леса за грибами, а осенью за ягодами. Вот. Я сколько помню, ну лет 35 это точно. Я только вас помню только на велике. Да. До глубокой осени. Все лето, всю весну. Сухие, заранее расколотые, великолепно. Это лиственница в основном. Самые лучшие в мире дрова, я считаю. Но я с детства занимался дровами, но у нас там не так было. Привозили бревно, его раскалывали вдоль, перерубали и так далее. А такой заготовки дров у нас, к сожалению, не было на Украине. Не было. Это в Украине? Да. Ну, тогда в колхозное время это считали бы признаком какого-то богатства, что ли, поэтому этим не занимались. Ну вот мы, имея водяное отопление, центральная котельная школа номер 2, вынуждены топиться, когда холодно, когда нет этого отопления. Это с конца мая до почти до конца сентября, и летом, когда, скажем, идет дождь, становится холодно. Вот перед нами древняя могучая река Вилюй, течет с запада на восток до реки Лены. Она дала название нашему милому городу Вилюйску. И глядя на нее, всегда поет душа. Min bugün örde enigin körde kör, min taptır örüm, en bülü bolağın, bu kemineme taptır kıspınan, en kere bereker hamabın. O bülü, min taptırırım, en kuru kemercetik, ustuy, ustuy.